А если граница не демаркирована, обозначена тут то точками, она носит статус как административная. Ага. Ну, то есть, как между соседями и огород, знаете? Понял, понял. То есть, ты да. опровергаешь слова Путина? Он, он и не говорил что государственное бесстрашное, он просто говорил граница. Что обсуждаешь? Да, обсуждаю. Приехал из Милинской области, в Каланчике был, в гости ездил друзья. друзьям. Вот. Дороги новые в Хмельницкой области, вот в этом районе Каланчак обустраивают э, этот, ехал через Мариуполь, вообще город восстановили молодцы, красавчики. Хмельницкая вот, область сказать, да. и Мариуполь? Вообще... Херсонской область я а, говорю, Ты говоришь Хмельницкой. Да. В Каланчаке был, с uh -huh. друзьями приехал туда, вчера только приехал. Uh -huh. А кто восстанавливает дороги там? Да, дороги строят. А кто строит? Не восстанавливает, а строит. А, а Россия. Россия. А, а скажи, мне, а скажи мне. Скажи мне на каком основании? Рос, я услышал. Дороги. Говорю, основания есть для этого. Конечно, Окей. проект. Проект И Проект это в соответствии. А я говорю об основании. основании, на основании проекта. Нет, в соответствии с проектом. На основании э, закона обычно все происходит. А ну да, основание закона, конечно. Ну какого закона? А как? Конституция Российской Федерации, территории России. А каким образом новые субъекты Федерации образовываются в составе Российской Федерации? А вы почитайте закон. А я почитал, то, да. Написано. Я почитал и поинтересовался. И, что? и, что? и я увидел там и прямое что? нарушение. Какое? Ну там нет э, того, чего должно быть. Там нет международного договора Но... с иностранным государством. С каким иностранным государством? Ну, в данном случае иностранное государство является Украина для России. Укра... Украина это не государство. Боже, а что это? Это, это так, это так, фейковая какая-то безгосударственная граница даже. Странно, в 2003 году Путин подписывает договор о государственной ну, нет, границе. Нет, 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 договор нет, да нет, подписали договор о, о границе, но не о государственной границе. Был подписан договор о границе и обозначили его точками, которые носят и включили только административный кархан. Ты себя слышишь? Ты себя слышишь? Я вам объясняю, молодой человек. Что ты можешь объяснить? Демаркации, гра... Демаркации границы нет. Ты говоришь, а остановись. Не может носить... остановись. Молодой человек. Остановись, говорю. Ты можешь остановиться? Не может ты можешь остановиться? Я не могу остановиться. Я вам поясняю, ага. поясняю. Ну, поясняю. Она не может носить статус как государство, если она не демаркирована. А если граница не демаркирована, обозначена тут точками, она носит статус как административная. Ага. Ну, то есть как между... С соседями огород, знаете? Понял, понял. То есть ты да. опровергаешь слова Путина? А он и не говорил, что это государственная граница, он просто говорил границы. Где там говорил договор... Вот Смотрите, я вам даже объясню больше, поясню. 30 лет ваши пограничные пункты, они незаконны были, смотри, понимаете? Смотри, смотри, договор, который... Государственная граница, она может только носить статус как государство, когда она демаркирована, она не демаркирована у вот. вас. Ты дашь сказать вообще, или ты будешь без остановки говорить? Я, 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 я вам дал, даю слово я так Тебе, Так вот да. смотри, а договор это? о государственной границе, еще раз повторяю, он так и называется в вашем случае. Договор о границе, не о, да государстве, помолчи, о границе, помолчи, по границе, помолчи, государственной границе. Да помолчи, да чего ты, чего не ты не галди? Может, да не, не галди, не галди да не галди, дай же ж мне закон. Ты ты дурак, Документ я? называется на странице ру Открываю, читаю. Договор ну, между Российской Российская Федерацией и Украиной. На да не перебивай. А да что ты нет. боишься? Да не бойся, успокойся. О Российско-Украинской... Я не боюсь, я <существует> не боюсь. <существует> я смотри. Тихо, читай. тихо. Вот смотри. Тихо. Я... Давай. А ты, я можешь откры... ты можешь <существует> открыть этот договор? Можешь? Да, конечно, открою. Открой, да, сейчас. Да, открой сейчас этот договор. Открываем. Открываем. Французский министр нас... Пока ты открываешь, послушай, что Путин говорил. Все, все, вот, вот, вот смотрим. Смотрим. Давай. ЕС господин Кушнер выразил недавно озабоченность, что следующим конфликтом может быть Украина, а именно Крым и Севастополь как база российского военно-морского флота. Является ли Крым и Севастополь такой целью для России? Вы сказали следующей цель. У нас не было и здесь никакой цели. Поэтому, считаю, говорить о какой-то следующей цели некорректно. Это первое. В это исключаете? Если вы мне позволите ответить, то вы будете удовлетворены. То будете удовлетворены. Значит, Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта, в отличие от конфликта между Южной Осетией и Грузией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины. Мы, по сути, закончили в целом и Никакой не государственной границы. Речь идет о демаркации, но это же технический вопрос уважаемый, уважаемый, ты, услышал, уши, тихо, ты, услышал, ты услышал, что Уч... Путин сказал?